Разведка новых территорий всегда сулит открытие и увлекательное путешествие. Преграды на пути – это часть пути. Они делают его правильным. Сегодня мы вместе, я и рыжий зверь, собака Дася, активная, жизнерадостная и рыжая. Длинная дорога кажется короче, если рядом верный друг. Хрустящий снег и яркое солнце, дорога и неизвестность, зимний лес. Все это мы так любим. И сегодня я и Дася отправляемся исследовать предгорные леса. Насладиться дорогой и красотами, отдыхом и работой. Палатка осталась дома, оружия с собой нет. С редкими остановками мы продвигаемся вперед. Одна из задач – в полдень найти место под будущий лагерь и там встать с ночевкой. Сделать комфортное укрытие, обойти новые локации и заночевать. В промежутках немного подурачиться. Впереди небольшая поляна, и кажется, там есть то, что нужно. Шквальный ветер с корнем вывернул эту сосну. И сейчас это готовый каркас для лагеря. Рыжий зверь проводит осмотр. Кому-то здесь нравится. Располагаться под поваленным деревом нужно только в том случае, если есть твердая уверенность в том, что оно не упадет. У этого ствол не сломан. Следовательно, крепкий. Множество ветвей упирается в промерзшую землю. Решаю встать здесь. Перед ночевкой будет финальный тест его прочности. Пора доставать инструмент. Впереди много приятных хлопот, связанных с обустройством своего лесного быта на пустом месте. Затерявшись в ветвях, начинаю не сразу. Нужно подумать над будущим проектом. Главная задача – правильно расположить очаг, подвес под посуду, костровое место, вход в лагерь и кровать. Небольшие ветки мешают передвижению, поэтому идут на дрова. Теперь настала пора и нескольких неопорных больших ветвей. Они пойдут на строительство. Здесь отличное место для очага. Эту ветвь полностью спиливать незачем, ведь ее можно использовать для изготовления рефлектора для костра. Уставшему зверю был предложен комфортабельный плед под сенью сосновых ветвей. Но шерстяной пес оказался полон сил и отдыхать совсем не хочет. Заготавливаю несколько метровых жердин. Существует множество способов сделать рефлектор для костра. Обычно горизонтальные жердины укладываются друг на друга, а фиксируют их вертикальные по краям. Высота до метра. Вросшие в землю ветви тоже годятся для этих целей. Укладываю жердины с минимальными зазорами, хотя они все же есть. Усилить конструкцию решаю вертикальным колышком. Упора для заточки поблизости нет, поэтому затесываю с колена, в воздухе. Здесь нужно стесывать понемногу, чтобы топор не въедался в древесину, и она не сыграла хуком в подбородок. Топор должен быть крайне острым. Теперь отражатель будет зафиксирован. Второй колышек при вколачивании уперся во вросшую ветку, надежно зафиксировав все горизонтали. Самое интересное в таких проектах, что они рождаются спонтанно, исходя из текущих условий. Получается не все, но зато когда получается, мы приобретаем ценнейший опыт. Сухую траву, листья и иголки лучше убрать подальше, хоть они и смешаны со снегом. Передвигаться по лагерю, когда под ногами такая каша, неудобно. На упавшей сосне много пышных, еще не высохших зеленых лап. Их плотная стена может сдержать боковой ветер, а значит тепло не будет быстро выдуваться ветром из лагеря. Ну и, конечно, защитит от дикого зайца. Чтобы отлично выспаться в зимнем лесу, нужны мягкая подстилка, не пропускающая холод, и теплый спальник. Все. Обозначаю контур будущей кровати из сосновой хвои. Эта небольшая стенка удержит матрас из мягких хвойных веток и не даст ему потерять форму и пышность.
Высота матраса должна быть минимум 10, а в идеале 15 сантиметров. Здесь свои силы лучше не экономить и сделать хорошую мягкую перинку, чтобы ночью не корить себя за лень. Вместо самонадувающегося коврика или каремата – шерстяное одеяло. Спать будет мягко и тепло. Рыжий зверь не пройдет мимо отличной растопки для костра. В Америке есть старая поговорка о том, что дрова греют дважды, когда их заготавливаешь и когда их сжигаешь. На самом деле они греют трижды, еще один раз, когда их несешь до лагеря. Переноска дров – вопрос личный, вариантов всегда много. Удобнее всего в волокушах, быстрее все сразу. Сегодня я использую для этого петлю и унесу эту охапку при помощи шнура. Несешь? Шнур можно заменить ремнем или пихтовой веткой. Мы показывали обе эти альтернативы ранее. Такую вязанку дров быстро собрать, удобно нести и легко развязывать. Костровое сиденье делаю на скорую руку, без изысков. Несколько сосновых сухих поленьев, под низ которых укладываю ветки и что-то рельефное, чтобы не поехать в костер. Напротив очаг и рефлектор. Здесь можно будет согреться и приготовить пищу. Лагерь приобретает очертания. Баул нашел свое место. Появился дровяник. Есть кровать и костровое место. В процессе строительства стенка. Напилил немного березовых дров. Мороженая твердая древесина тоже топливо. Гореть они будут дольше сухих сосновых. Настало время сложить обратный костер. Такой костер горит не снизу вверх, как обычно, а запаливается сверху. Потом огонь постепенно спускается вниз. Это долгоиграющий костер. Схема укладки его сегодня 4 на 4 полежка в 3 слоя. Слой состоит из 2 сосновых и 2 березовых замороженных поленьев. Напоминает костер-колодец, но тот внутри пустой и зажигается снизу. Принципы работы разные, но об этом позже. Кому-то стало холодно. Нужно срочно разжигать огонь. Нам нравится кипятить воду в чайнике, используя различные подвесы. С ними это делать гораздо удобнее. Обжечься невозможно. Этот крюк-подвес будет сделан прямо над костром. Сверху использую обычный коровий узел. Один из самых любимых узлов. Вяжется он просто и очень функциональный. Снизу обычная обмотка выпиленного паза в жердине. Крюк висит не прямо над костром. Перематывать его неудобно. Слишком высоко. Одно из достоинств обратного костра в том, что его легко передвигать руками. Если жар высокий, он двигается жердиной. Теперь все на своих местах. Старый засохший дудник или борщевик в лесном хозяйстве вещь нужная и полезная. Такая трубка поможет зажечь мерзлые березовые дрова, которые занимаются очень неохотно. Мощная струя воздуха делает свое дело, да и дым раздувать не мешает. Существуют целые теории о том, как правильно набирать снег в чайник. Растопить немного, а потом засыпать горстями или заполнить снегом сразу весь чайник. Для нас правило одно, и самое главное – не набирать в чайник желтый снег. Чай и костер всегда придают лагерю комфорта и уюта. Рыжий зверь устал. Теплый плед и костерок так расслабляют. И Досяня погружается в глубокий сон.
Любимый лесной чай с можжевельником. У него очень мягкий хвойный вкус, но немного терпкий. После того, как вода в чайнике закипела, туда кладем несколько свежих зеленых веточек и настаиваем 5-7 минут. Растопки, травы, листья и другие лесные дары могут больше не встретиться, поэтому мы привыкли собирать все нужное и ценное, идя по дороге до места назначения. Так произошло и в этот раз. За много километров можжевельник попался только единожды. Иголки жалят похлеще елки, но вкус особенный. В кружке имбирь и лимон. Простая сосновая палочка-выручалочка помогает потолочь эти ценные для чая ингредиенты, чтобы они отдали чаю все соки. Костер вошел в режим пикового горения. Максимальный жар дают все горящие слои древесины. Если сдвигать их плотно, без зазоров, огонь будет опускаться вниз медленно, сжигая слой за слоем. В наших видео ранее уже была демонстрация такого горения. Готовить на таком костре крайне удобно и быстро. Настолько быстро, что снимая этот процесс на камеру, можно запросто немного пережарить бекон. Но как гласит лесная философия, в лесу вкусно все, если есть что есть. Ледяная лепешка быстро становится горячей и мягкой. Приятного аппетита! Самый лучший способ помыть посуду, не морая рук, вскипятить в ней воду. Остатки пищи просто отходят от стенок под действием бурлящего кипятка. А березовая кора спасет от ожога. Подкрепившись и восстановив запас сил, не терпится продолжить. Стенку у кровати нужно доделать. Этот старый помятый чайник с нами всегда. Весь в саже. Он никогда не подводит и всегда радует горячим ароматным напитком. На видавшем виде березовом пне много сухих и плотных кусков бересты. Возьму, что есть. Весьма полезная находка. Кора, так же как хворост и лапник, прекрасно подходит для изоляции ног от холода, идущего от земли. Ее хватило, чтобы уложить у кровати и кострового места. Ноги скажут спасибо. Будь немного похолоднее, она бы отправилась прямиком под хвойный матрас на кровати. Но сегодня не минус 30. Высплюсь и так. Достаточно просто встать на такую подстилку, как ногам сразу станет теплее. Проверено много раз. Наша жизнь летит быстро. И иногда следует останавливаться, чтобы осмотреться, почувствовать, что мы находимся здесь, в этом моменте. Я стараюсь рассмотреть как можно больше окружающих деталей, услышать больше звуков, испытать больше ощущений, проникнуться тем, что окружает. Тихий и мудрый лес открывается не всем и не сразу. Мы можем видеть природу, но понимать ее нужно учиться. Ее простота, лаконичность и честность поражают каждый раз. В походной спешке мы видим лишь верхушку айсберга. Природа открывается, когда ее внимательно слушаешь и изучаешь, думаешь о ней. Лес дает нам возможность учиться, смотреть на себя со стороны. И уж точно он учит нас действовать. Чем больше сил будет затрачено, тем больше будет восполнено позже. Лес дает нам силу и энергию. Последнее время снег выпадает почти каждый день. Погода меняется часто. Перед ночевкой на всякий случай решаю сделать крышу, чтобы не проснуться в сугробе. В моих руках небольшой строительный легкий тент 3 на 2 метра. Горизонтальные ветви идеально подходят для расположения крыши. Дополнительный каркас под тент не нужен. Финальное тестирование ствола сосны на прочность. Мой вес держит спокойно. Ход у ствола минимальный, только в раскачку. Дерево точно не упадет. Переживать не стоит. Тент привязан к стволу и ветвям. Крыша над спальным местом готова. Таково мое укрытие на сегодняшнюю ночь. Тихий вечер и далекий закат завораживают.
Сидеть напротив рефлектора жарко, поэтому перебираюсь чуть поодаль, на кровать. Помимо отражения тепла, рефлектор отражает свет костра. Так лагерь получает дополнительное, хоть и небольшое освещение. И именно из-за красоты, которой рефлектор наполняет лагерь ночью, его уже стоит делать. Спальник перед использованием хорошо встряхиваю, чтобы наполнитель распушился. Ночные танцы огня – это магия времени. Кажется, что смотришь на него 5 минут, а прошел час. Как же они прекрасны. Впереди одна из самых нужных и приятных вечерних процедур – сушка ног у костра. Его жар мягко обволакивает и сушит стопу со всех сторон. Все становится сухим очень быстро. Огромное удовольствие. Пора готовиться ко сну. Зимой в спальнике со мной ночует фляга с водой, чтобы утром не топить лед, а проснувшись испить теплой воды. Телефон и некоторое небольшое цифровое снаряжение, которое боится холода. И еще кое-что для завтрака. Спать эти вещи ничуть не мешают, если расположить их в районе ног. В шаговой доступности топор. На всякий случай держу его всегда рядом. Танец огня прекратится. Ночь будет тихая и долгая. Позднее утро. Это был отличный и долгий сон. Хоть вечерний чай разбудил под утро, заставив выбраться на минуту из теплого спальника. В такие моменты чай я не люблю. Ночь была очень тихая. Не было ни ветра, ни снега. Но небо покрылось тучами. Возможно, все впереди. Бокс с яйцами тоже ночует в спальнике. Они не мерзнут и готовы стать завтраком. Даси рядом нет. Такой сон дает много сил и отличное настроение. Нужно только проснуться. Кто-то спешит сказать мне «Доброе утро!» Время утренней зарядки. Настало время костра и завтрака. Только вот дрова достаются нелегко. Немного колотых дровишек. Немного щепы. Верное огниво быстро зажигает огонь. Впереди кофе, легкий завтрак и в путь. Перед уходом традиционно делаем две вещи. Всегда и в любую погоду полностью тушим костер и оставляем вкусняшки для зверя и птиц. Сегодня это лепешка. Надеемся, звери доберутся до нее раньше дикого зайца. Нам же пора продолжать наш путь. Но с вами были мы, Лесные. До новых встреч, друзья. Всем пока.